Про життя це нова програма на інтері. Справжні проблеми, реальні люди, невигадані історії. Про зйомки проекту ми поговорили з його ведучим Андрієм Пальчевським. Андрій на телеканалі Інтер стартував новий проект про життя. І ви новий чоловік на інтері, який розказує про какої житті. Я теж об этом щось слышав. Наприклад, про життя нашої народної. Программа наша ни в коем случае не желтая, как любят ее, э, скажем так, называть люди, которые, видимо, создают другого цвета программы, каким кажется. Это программа для людей, о людях. Истории не выдуманные. Они настолько бывают откровенными, что я вам честно скажу, мне самому кажется, что они выдуманы. То есть я не могу поверить, в то, что такие случаи бывают. Но жизнь в своем многообразии, понимаете, она просто потрясает. И очень хорошо, что появилась такая возможность на Интере это сделать. Чем могут с вами поделиться люди? Люди могут поделиться э -э, проблемами со здоровьем, проблемами э, бытового типа, когда вам мешают жить соседи или вы мешаете жить соседям, проблемами э -э, нечестности, проблемами, э -э, которые... Те, которые мы обсуждаем с вами в парке, в очереди, и те, которые не обсуждают никогда, потому что они находятся в глубине какой-то семьи, они там зреют, там фурункулы, а потом прорываются, понимаете? А почему вы не решаете проблемы? В чем обсуждение? Как, это не... как вы... это не решаем проблемы? Вот я протестую против, мы решаем проблемы. Более того, каждая программа будет предваряться по-моему, 30-секундной зарисовочкой о том, какие проблемы были решены. Например, что прооперировали ребенка, которого не могли, выдали деньги на строительство для инвалидов какого-нибудь пантуса, уволили, в конце концов, там казнокрада из Жека. Вот что мы собираемся делать. Это программа про життя. Если, допустим, кто-то вам обращается с тем, что мой муж ни вообще ни в какую не хочет мыть посуду. Вы занимаетесь такими вопросами? Давайте вспомним анекдот про беременного мужчину. Помните, он говорит, как это началось? Он говорит, все началось с мытья посуды. Я в каком-то смысле его понимаю. Вы знаете, если он хорошо зарабатывает, и жена счастлива иметь такого мужчину, она сама помоет посуду и все что угодно она перемоет. А если не зарабатывает? Если не зарабатывает, кстати, очень правильный вопрос. Если не зарабатывает, не отчаивайтесь. Пункт первый, не отчаивайтесь. Более того, богатым должно быть стыдно, когда все беднеют. Это не я сказал, это сказал Конфуций китайский мудрец. Богатый должен гордиться, когда все богатеют, и стесняться богатства, когда все беднеют. У нас же в Украине все наоборот. У нас чем беднее люди, тем я ж, конечно, буду, я ж тогда надену и туфли за тысячу долларов из крокодила, страуса, желательно там, не знаю, перо, шляпу за миллион, понимаете? Вот с этим мы хотим побороться за возвращение нам нормального общественного вкуса. Не боитесь вот наплыва такого? Я людей? же вообще ничего не боюсь. Я многое видел, я уже, я прошел онкологию, я прошел все жизненные перипетии, я поработал в правительстве, я уже получал, значит, там, я получал со всех сторон, еще буду получать, могу вам сказать, не страшно предательств. Вот, как писала поэтесса, к предательству таинственная страсть, друзья мои, туманит ваши очи. Это, кстати, написала Белла Ахмадулина. Понимаете? Ведь молодые люди, которые нас, к сожалению, не смотрят, не знают. А наши зрители знают, что самое страшное – это большое количество предательств. У тебя выпало, особенно, если ты человек чего-то стоящий. И вот ты их накапливаешь, накапливаешь и ломаешься. Но в один прекрасный день ты просыпаешься и ты понимаешь, что это просто люди. К ним надо относиться, как к детям. Понимаете? Они все были когда-то маленькими. Их не так воспитывали. Они не смотрели про життя. Они не знают, что делать. Вот так. То есть, в принципе, теперь, вместо того, чтобы залазить в интернет, как делают сейчас многие, даже взрослые, искать ответы на вопросы или идти к соседке, нужно включать прожитие? Да. Точно. Вы Абсолютно. гарантируете. Абсолютно. Эффект гарантирован. Эффект будет больше, чем как я люблю говорить, эффект не разорвавшейся бомбы. Да и прожиття не выдуманные истории реальных людей. Я Андрей Пальчевский. Увидимся в эфире.